you <smart noise> Наш весь двор благодарствует Отрошенко, большое ему спасибо за то, что он в свои слова, в действие, все-таки нам поставили наш майданчик детячий. И наши дети уже к вечеру будут играть на новой площадке. И это были непростые обещания. Во-первых, огромная благодарность, что все-таки откликнулись. Скажем так, мой ребенок уже практически вырос, ему практически не нужна площадка, но все равно хочется для вот таких малявок. И тем не менее, сколько мы вот просили, сколько реакций не было, здесь стоило обратиться. И в принципе нам сразу откликнулись на нашу просьбу и Одни слова благодарности. Мы рады, что здесь будет площадка. Здесь очень уютно, спокойно, огорожено заборчиком. Деткам будет где погулять. Деток у нас в районе маленьких очень много. И мы очень благодарны, что у нас будет возможность и место, где погулять спокойно и не переживать за ребенка. Трое детей у меня, да, они гуляли у нас вот за этим домом есть двор, как бы неудобно. А теперь у нас будет во дворе. Как раз в окошке посмотрел, дети на месте рядышком, много качелек. У меня как раз трое детей разного возраста. Здорово будет, что для маленьких и для взрослых будет развлечение.